Невероятно трогательная и искренняя атмосфера царила в эти минуты в каждом зале. Организаторы постарались, чтобы концертная программа была насыщена фронтовыми песнями, танцами и стихами о войне. Ветераны, слыша до боли знакомые от того дорогие сердцу звуки, подпевали артистам. Многие не могли сдержать слез. бед перенес наш народ, но ведь выстояли и победили благодаря вам, наши дорогие ветераны, благодаря вашему беспримерному мужеству и отваге. Цены вам просто нет нет ее вы самые лучшие в мире Сегодня мы готовились поздравить одного из известных ветеранов поселка Ену Тимофеевну хмельнова ей как раз сегодня исполнилось 83 года К сожалению вот не знаю по каким-то причинам не смогла прийти но мы попросим чтобы ей передали цветы подарок и теплые слова поздравления с наступающим праздником и, конечно с днем рождения спасибо С особым трепетом к своему выступлению подошли юные артисты. Для ребят это уникальная возможность поблагодарить со сцены ветеранов за победу, добытую в мае 45-го, подарить несколько приятных моментов бабушкам, которые, кажется, совсем еще недавно были юными медсестрами, связистками, труженицами тыла, дедушкам, которые в свои молодые годы совершили столько подвигов, что сейчас на их груди не хватает места для наград. Спустя 69 лет этих воинов встречают так же, как и в тот заветный день Победы, цветами, аплодисментами и оркестром. И сегодня этот праздник должен быть не только праздником, а лозунгом призывом, флагом, который мы должны каждый из нас нести по жизни и передавать поколениям, чтобы об этом знали, какой ценой нам достался этот мир. И как в деревне глаза пылали, не понимая, что же такое случилось в мире. Запахло мясом, запахло дымом, а мухи гуще. И люди на два разбились класса, на убывающих и живущих. После концерта ветераны еще долго обменивались впечатлениями и договорились обязательно встретиться через год.